В годы войны основная тяжесть работы в сельскохозяйственном производстве легла на плечи женщин, заменивших своих мужей, отцов и братьев. Женщины работали трактористами, комбайнерами, водителями, председателями колхозов и бригадирами. В колхозах и совхозах создавались комсомольско-молодежные бригады и звенья, некоторые из которых неоднократно завоевывали первенство во всесоюзном соревновании молодежных бригад. В 1944 году в Башкирии таких было около 3000. Широкой популярностью пользовалось звено инициатора этого патриотического движения Нины Соломатиной из Альшеевского района. Оно ежегодно получало по 20-25 центнеров отборного зерна с каждого гектара. Делится своими воспоминаниями резник Татьяна Яковлевна. С нами. Я была маленькая. Все, картошку, все накопаем. Мама начистит, насушит и все на фронт отправляет. Это там мы в сельской местности жили. Там овцы были, острижет. Все маленькие сидим, шерсть расщипываем. Мама придет, свяжет, все на фронт отсылает. Все на фронт отсылали. Ну, конечно, тяжеловато жили. Папа вообще его в тыл отправили с лошадьми. Он там лошадей выхаживал, и там, в общем, был тоже там простыл, и еще что-то там, глаз потерял, стал хуже видеть. Вот, а мама, что, за дровами ездила на санках, ничего не было, плохо жили, и одеть тоже больно-то. Мама перешивала свои юбки и нам шила платья, как будто новые. Вот так. Моя работа была, была трава такая, коневник. Да, старшая сестра собирала на поле, а я мыла и весь его рубила в корыточке. И мама варила нам борщ, мы еще лепешки пекли в муке, валяем, там соль положим, еще что-нибудь. Вот так вот жили, тяжело очень. Детство, война у нас отняла. И вообще трудные были годы. И холодно, и голодно, и раздетые. И мы еще как-то более-менее, а там у меня подружка вообще, у нее 3 детей, они почти у нас и питались, и что мы ели, то их кормили. До детдомовцев мама всегда привечала, жалко ей было. А она тоже, что мы кормила их, там на работу устраивали. Ну, вот так вот жили. Тяжелое было время. А сейчас...